города Сума, домашнее задание, финальный аккорд. Финальная игра. В семье. Сын, я была на родительском собрании. Тебя, на тебя же все учителя жалуются. Математичка, биологичка, химичка. А согласись, я лысый круче, да? А ну закрой рот! <свят> закрой рот! Вот ты тут шутишь, а директор сказал, что за твое поведение и успеваемость он переводит тебя из 9 в 8 класс. Мать, запомни, тот, кто не падает, тот не поднимается. Сын, а где собака? на Саксоне. Собака на Саксоне? Не, а чё, пока может, собаки нет. Так, муж, сантехник, которого ты сюда попросил, трубы уже починил? Ха? Я не могу больше так работать. Я в мясе. В мясе? А сантехник-то не сантехник? Ра, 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 па, о ла. Михалыч, Муж, твой сантехник, бездарь! А ты дура, допустим. Ты коза. А вот тут ты не прав. Прав! А вот тут ты прав. мне достало. Все, я ухожу. <звы> Блин, ключи забыл. <звы> Алло, жена, принеси мне ключи. Вот ура! Что это? Килограмм волос стоит тысячу гривен. На пойди хлеба купи. Тук-тук, я ваш сосед снизу, вы меня заливаете. Каким образом мы на первом этаже живем? Думаете, если бомжара у меня прав нету? Сып, ты у меня уже взрослый. Жених, ты не мог бы мне рассказать про свою девочку? Я тебе лучше спою. У нее глаза, два бриллианта, три тарата, на её. я скажу с ума, ребята, губки у нее. Сборки две ворота рая, минус есть один. Повторяй патиных ошибок. Муж, ну сколько можно ходить небритым? А -а -а. Вот, сливки. <звучит> Мама, на улице же вторую неделю снег лежит. Где буду на санках кататься? Только брата возьми. Ну, мам! Любишь кататься, люби и санечку возить. Так, и шапку одень. Ну, мам. Я сказала, шапку одень. Ну, мам, ну я же уже взрослая. Сколько можно с этой шапкой? Шарф можешь не одевать. Уже не надо да, стоп. Стоп, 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 стоп Ребята Вы вообще понимаете, что вот с такими вот шуточками Мы финал не выиграем Ну и что ты предлагаешь? Специально для нашего домашнего задания Мы пригласили президента международного союза КВН Александра Васильевича Маслякова Добрый вечер, дорогие друзья! И вновь отклик, и вновь КВН. Я очень знаю много смешных киевских команд КВН. Это и сборная КПИ, и... Ну, в общем, веселый у вас город. Работаю я на Первом канале. Ну, это как у Т1, только канал. Я несказанно рад тому, что власть выделяет деньги на развитие КВН. Забавно. Три моих любимых слова в одном предложении. Власть, деньги, КВН. Чита дрита, танец заводной, ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. Ну, домашнее задание музыкальное, надо с чем же помогать ребятам. Жюри, очень хотелось бы, чтобы сегодня победила именно школьная сборная, но это не больше, чем прихоти президента Международного союза КВН. Пока! Ну, конечно, вы понимаете, что все это несерьёзно. не серьезно. <связь> ну, верхом, вот, кто будет покупать! <связь> да <дай> сюда! <связь> что, сидите, все, заехали, пока! <связь> <Да> Расходите! <связь> да не будет КВН! Больная <связь> сборная города Сумы. КВН будет всегда! Существует.